Про е, Німеччину, як виглядає звідти те, що відбувається в Україні? Говоримо із Борисом Райчустером, журналістом і е, колишнім, уже так я розумію, керівником московського бюро журналу Фокус Борис в Києві цими днями презентує свою книгу Путінократія. От, власне, ця книга тут розкрозпокажіть нам і розкажіть о своїй книги. Навірне з этого начнем, какая да. буде презентація і да. о чому книга? Презентация будет завтра в Нихарное, в Киеве, в 18 часов. Книга о системе Путина, о том, что он там создал э, систему и о том, почему она такая опасная. И, увы, мы сейчас видим, настолько это все актуально. Частично она читается как детектив, и там многие такие стороны путинского режима, которые неизвестны, например, какие там были связи с мафией и прочего. То есть там много чего, что пока стараются не трогать. Когда написана книга? Она в двух частях написана. Там первая часть уже в 2006 году написана, и потом написана вторая часть в 2014 году. И самое грустное, что прогноз с 2006 года его пришлось так же оставить, потому что там в принципе все именно так и случилось. И есть основания предположить, что и дальше развитие так пойдет, таким грустным путем. То есть можно, Борис, вас спрашивать о будущем. Если получается, что ваши предыдущие <с прогнозы <с сбылись, то может... Что будет дальше? Я надеюсь, что они все-таки не оправдаются дальше, но я думаю, Владимир Путин любой ценой постарается добиться того, чтобы дестабилизировать Украину, чтобы демократический эксперимент не потерпел поражение и чтобы установить в Киеве правительство, которое к нему более или менее лояльно. Пока он этого не добьется, или его не остановит наконец-то Запад, он сам, по-моему, не остановится. Да, вот ваши слова, кстати, в унисон звучат с заявлением министра иностранных дел Германии Франка Вальтера Штайнмайера, который вот как раз заявил о том, что еще далеко до развязки конфликта на Донбассе и потребуется Украине серьезная экономическая также помощь. Эти заявил Франк Вальтер Штайнмайер об этом во время визита в Болгарию. Подчеркнул, что нужно помогать Украине всячески экономическую помощь, финансовую оказывать. Ну и еще одно заявление тоже из Германии. Немецкий посол в Соединенных Штатах заявил, что Барак Обама пообещал Ангеле Меркель, немецкому канцлеру, что не будет пока предоставлять Украине оружие. Якобы об этом говорили Обама и Меркель на встрече в феврале, и канцлер Германии как раз об этом и просил американского президента. Вот, Борис, к вам вопрос. С одной стороны, Ангела Меркель довольно жестко она высказывается по поводу России. В последнее время постоянно говорится о том, что Намного жестче стала ее позиция по сравнению даже с несколькими месяцами назад. Но в то же время Ангела Меркель просит Барака Обаму не предоставлять Украине оружие. Нет ли противоречия? Есть противоречия. Тут, с одной стороны, надо понимать, что Ангела Меркель из бывшего ГДР из соцлагеря, она прекрасно понимает Путина, в отличие от всех ее коллег западных, а по характеру она очень нерешительный человек, она очень медленно всегда любит действовать, и она действует с окладкой на общественное мнение и на экономику в Германии, и мне эта вся дискуссия о помощи Украине, предоставлении оружия, она мне в Германии, она меня сильно возмущает, и я уже пришел к такому... К грубому сравнению, чтобы люди понимали, о чем вообще речь. Я говорю, это как будто вы живете в многоэтажном доме, и один сосед такой э, насильственный постоянно насилует другую соседку, и она к вам приходит и говорит, помогите мне, дайте мне там хоть что-то, там, может, э, какой-то газовый баллончик, чтобы я защищался. А вы говорите, нет, а вдруг вы начнете сопротивляться, это же будет эскалация. Как же так? Вы там, мол, сидите тихо и терпите. И, по-моему, это это очень даже циничная такая дискуссия в Германии, что, мол, если мы поможем Украине, будет эскалация. А то, что сейчас, это не эскалация. Это ужасно, на мой взгляд, что мы так вытесняем, что мы не хотим смотреть на это, что мы в Германии не говорим, что это война, мы это называем кризисом, мы не говорим, что это русские войска, мы говорим, что это сепаратисты. Мы очень сильно вытесняем и этим какой-то мере предаем Украину, я считаю. Борис, вы очень часто бываете на различных тоже в Германии ток-шоу, вас приглашают э, комментировать то, что происходит в Украине, Россию, конечно же, вас приглашают комментировать. И э, в связи с этим вопрос, насколько э, немецкие медиа и насколько вообще немецкое, скажем так, общественное мнение, оно адекватно оценивает ситуацию в Украине, насколько присутствует еще вот этот элемент какой-то э, такой симпатии, лояльности к России, чувства вины перед там путинский пиар шикарно работает, у них же миллионы потрачены на американские пиар-агентства, и где бы ты ни выступал, всегда очень сильные эти сторонники Путина, которые этими вечными старыми аргументами постоянно выступают, которые как будто не знают, что такое Украина, и это очень сильно действует, и у нас есть такой фронт в журналистике, почти все мои коллеги, которые живут и работают в Москве, Почти без исключения они все очень трезво видят и говорят, что это крайне тревожно, опасно. А в штаб-квартирах, штаб то есть в Германии, которые сидят, они считают, ну они там перебарщивают, но ну, на самом деле не так. И недавно корреспондент первого телеканала, который получила премию как журналист года, она открыто говорила, что эй, не дают использовать некоторые слова, да? то есть что там э, не разрешают главная редакция. И это очень тревожно, это очень-очень тревожно. Это частично тупость, частично наивность, частично трузость, потому что сразу кремлевские тролли там тысячи писем пишут. И частично, я думаю, там все-таки люди, которые может и с Москвой сотрудничать. А вот, кстати, кажется, не так давно заработала в Берлине бюро Russia Today. О, это вообще это целые вот, дела. Да. Каковы последние новости, скажем так, насколько много людей в Германии смотрят и доверяют Раша Тудей и вообще роль вот российской пропаганды на немецкое общество, во влияние? Нам не обязательно уже Раша Тудей. Вы можете даже, например, в агентствах читать такие статьи, что вам кажется, это Раша Тудей, но это новости, потому что некоторые вещи, которые пишутся, просто безобразны. Да, что вот. Украина агрессор, потому что получает американские инструктора, а вот бедные русские поэтому обеспокоены, потому что, мол, они же хотят мирного разрешения конфликта, то есть полностью ставится все с ног до головы, это присутствует. И Russia Today, я думаю, большинство немцев понимает, что это такое, всерьез не принимают, но очень многие, которые сейчас поддаются этой пропаганде справого и следственного, левого края. Такие экстремистские тенденции, есть такие демонстрации там по понедельникам, э, есть такое сильное движение, что наши СМИ все фрут. Пегида, да? Да, Пегида и все это. И я уверен, там так много показатели, что там русский след, как бы есть. И я уверен, что это не без участия или хотя бы без помощи России. Они, может, это не создали, но они прекрасно себя чувствуют, что это происходит. И это сильно поощряют. И это ужасное, ужасное явление, на мой взгляд, просто. И немцы даже не проснуться наконец-то. Они не понимают, настолько это опасно. Это как оспа, знаете, знаете, этот вирус оспи, он как бы вымер. И у нас, у немцев, это, мы уже не понимаем, что такая диктатура. Мы уже не понимаем, с чем имеем дело. У нас этих антигенов нет уже. У вас есть. Вы это никогда не забыли. Вы понимаете, как это опасно. В Кедер, в бывшем тоже понимают. А западные немцы, ну а что, ну Путин, ну он же хочет мир, ну главное же договориться, ну его же обидели, ну там же НАТО наступило на него, ну давайте договоримся, мы с Путиным решим, что Украина делает, и скажем им, это просто меня это глубоко-глубоко возмущает, и многих коллег тоже, так что вы не совсем одни, но мы многие немцы так видят, но большинство просто плохо информировано. Приходится также читать о том, что э, есть такие различия в том, как э, воспринимают ситуацию в Украине, конфликт, войну, агрессию России э, немецкое общество и немецкая политическая элита. То есть, э, с одной стороны, политическая элита вроде как она больше э, осознает опасность, которая исходит от России. Та же Ангела Меркель, вы упомянули о том, что она родом из ГДР, и она лучше понимает да. этот менталитет и психологию, возможно, чекистов, да, КГБшников и она как бы лучше представляет себе кто такой владимир путин какая от него исходит опасность но вот эм, а с другой стороны есть общество которое ну не совсем понимает и даже вот не не совсем поддерживает своего же канцлера в этом вопросе насколько это отвечает действительности и меняется ли эта ситуация возможно восприятие в обществе также после в свете последних да, событий да. в свете убийства бориса немцова например тут очень сложная картина с одной стороны среди элиты, многие которые как писали симпатизирует Путину. Это бывшие левые, которые еще не поняли, что это уже не социализм и, и разные, разные причины. Я думаю, в населении большинство понимает, что он нечестный, он большинство не симпатичен. Они даже это больше понимают, чем элиты а наоборот, решительные меры, я думаю, тут как раз то, что вы говорите, то есть народу понимает, ну он такой, ну жуликоватый, да, ну давайте, ну а что, не вмешиваться, это мне часто даже после выступления ко мне приходят и говорят, а что вы с ума сошли, что вы там призываете помочь Украине, Говорит, пусть они там пьются, говорят, это далеко, нам что вмешиваться, говорят, это пусть они головами друг об друга пьются, и меня это глубоко возмущает, но это каждый раз такое э, слышишь, то есть народ, вот там, да, то потеряем экономически что-то там, давайте не вмешиваться. И в этом плане элита, я думаю, она лучше понимает, мне даже говорили, что социал-демократы, да у которых Шройдер раньше был, теперь лучший труд Путина, что руководство уже гораздо лучше понимает, как опасна эта система, чем она публично говорит, потому что она боится своих членов партии, если они будут слышать, что они на самом деле думают о Путине, им это не понравится. Так что элита, я думаю, она уже поняла, что настолько это опасно, и они в, в какой-то мере они даже в шоке, и они не знают, Знают, что делают. Они с такой ситуацией не сталкивались. Они такие, знаете, у нас называется капитан по хорошей погоде. Они всю жизнь только при хорошей погоде э, руководили. А теперь первый раз внутри Европы такая крайне критическая военная ситуация. Как отреагировало немецкое общество на новость об убийстве оппозиционера Бориса Немцова? Там был шок, действительно это никто не ожидал и всячески опять стараются не верить в очевидное потому что если верить что война в украине если верить что убийство немцова на этом месте не могла бы пройти как минимум без попутительства кремля Тогда же страшно становится, да, тогда надо понимать, что у нас крайне опасная ситуация. И поэтому немецкий бюргер, который любит свое пиво выпить, там, который любит, чтобы было красиво, э, хорошо, он старается это к себе не подпускать. Он в глубине понимает там, ну, что-то неладное, но очень-очень не хочется осознать себе, настолько это все опасно. И для немецкого бюргера в том числе. Недавно немецкий телеканал CDF снял фильм о Владимире Путине. И в этом фильме, вот пишет, я прочла сегодня в блоге в своем об этом профессор политологии Александр Мотыль, он пишет о том, что вот этот фильм, он очень в таком нелицеприятном не свете Путина выставляет. Там речь идет о том, как он был, как он работал в Германии, да, как агент КГБ в Дрездене. И э, о таких сторонах его э, личности даже... Это они как речь? раз из моей книги много чего взяли, потому что я там как раз да, это как интересно. А о том, да? что Он жену, жену бил. Это тоже из вашей книги. Это не из моей книги как раз то, что он жену бил. Там такой эпизод был, что он бил очень часто свою жену Людмилу и вообще вот такой человек очень неприятный. Ну и пишет вот, например, профессор Мотыль, что это вот такое, значит, осознают немецкие медиа. И осознает уже немецкое общество, кто такой Путин уже нет вот этого э, Шлёдеровского восприятия Путина как э, такого э, государственника, как хорошего реали... политика-реалиста, да, а скорее всего уже он престает каким-то ну злодеем, человеком опасным человеком, от которого можно ждать абсолютно иррациональных шагов. Действительно ли меняется это Потихонку восприятие? Потихоньку меняется, но надо и помнить, что еще совсем недавно был большой, так называемый, интервью на Первом канале с Путиным, где этот, э, где этот кто делал интервью, он просто был как помощник э, Путина, и это показывали полчаса, ему грамотная платформа там была, потом ток-шоу, где совсем все эти были... что им вопросов никаких критических Никаких, это вообще-то не это, это да. безобразие, просто безобразие. И потом большой ток-шоу на первом канале, самый прайм-тайм, и там все его эти, кто им восхищаются, это был такой Путин-шоу за наши деньги <laughs> налогоплательщиков. И теперь потихоньку обратно меняется, но я боюсь после трагедии с самолетом, тогда MH17 тоже потихоньку менялось, но они очень быстро потом обратно стараются пойти в наступление. И даже час в воскресенье был ток-шоу, я помогал там Жанну Немцова туда свали, Альфреда Коха. Но обязательно два кремлевских пропагандистов, то есть один немецкий пропутинский, один русский из системы журналистов. Я уже им говорю, а при и Хусейне, вы тоже два представителя Садама Хусейна в каждый ток-шоу посадили? Или... И тоже интересно, да, вот вы говорите, с одной стороны пропагандисты путинские, представители там ну, России, даже русские, да, я так понимаю, русские журналисты да, часто да. приглашают. Шалько, потому... А с другой стороны, все-таки немцы, да, то есть вы хорошо знаете ситуацию, вы, возможно, поддерживаете Украину, но все-таки вы Немец. А есть ли какие-то украинцы, какие-то украинские голоса? Не, в очень мало, очень мало. Частично это было, и меня это глубоко возмутило и многие коллеги. Очень много ток-шоу про Украину где ни одного украинца э, не было. И это, это возмутительно, действительно. Было в последнее время, стало э, чуть э, лучше, но это такой Украина у многих просто ощущение, что они не понимают, что она есть на карте. И постоянно сталкиваешься с тем, как успешна эта пропаганда. Постоянно кто-то говорит, ну, Украина это же не нация. Но это Украина, она же всегда была, была русская. Я все говорю, извините, киевская русская, это скорее русская была киевская, раньше, если уж туда ходить. И когда там начинаешь немножко рассказывать, у людей вдруг глаза открываются, и они поражаются, и очень много даже так называемых специалистов, которые там или 20 лет уже не живут в России, или вообще не говорят по-русски, или и то, и другое, и которые рассказывают просто чушь и не знают историю, и рассказывают эту кремлевскую позицию, потому что другого не знают. Так что у вас нету страны, у вас нету нации, а вы националисты. Украинского языка нету, но вы того, чего нету, навязываете другим. То есть это э, так легко раз если дали без слова. Борис, и, наверное, последний вопрос по поводу, тоже вот интересная статья была недавно в журнале «Шпигель» в которой речь идет о том, что очень часто натовские генералы, в том числе представитель Альянса в Европе Филипп Бридло, вот он преувеличивает количество российских военных на территории Украины. И якобы эти данные, которые постоянно называют Бридло, он говорит там 10 тысяч русских военных, 12 тысяч, а немецкая разведка этого не подтверждает. И якобы вот мотив такой статьи, что э, такие заявления, они ну, как бы отодвигают дипломатическое решение проблемы, что Европе надо все-таки на ставят на дипломатии, а не идти на поводу у этих американских ястребов. Это на самом деле уже такой более гл глобальный вопрос затрагивает, вопрос э, вообще отношений и единства Соединенных Штатов и Европы. Европы, к э, самым главным игроком который является Германия. Насколько вот вы считаете это единство, оно существует? Насколько позиция Германии и Соединенных Штатов, она в отношении Украины и России едина? У нас очень сильный антиамериканизм, один из собственников издательства «Шпигель» якоб аукштейн он свои колумне пишут это просто чисто антиамериканской украине для него вообще нету и все про путина и такие статьи я вижу в таком свете очень сильная эта тенденция чтобы Германию отлучить от Америки. И я думаю, Путину это очень выгодно, он это очень сильно поощряет. И мы должны наконец-то понимать, что это война систем, что это Путин создает новый интернационал, только не коммунистическая интернационал авторитаризма, что он старается разъединить Европу, разъединить э, Америку и Европу. И э, если мы не будем бдительны, при всей критике к Америке, я не большой друг Америки и не любитель, но если это удастся, то это очень гибельно для Европы. И мы должны понимать, что Америка со всеми своими ошибками, она нам куда ближе, чем этот, этот авторитарный режим, где права человека каждый день э, нарушаются и э, где государство существует для того, чтобы мучить своих э, граждан. Под вернее, именно что они не граждане. Спасибо большое, Борис. Чрезвычайно интересный разговор. На самом деле, еще бы хотелось очень много вопросов задать, но, к сожалению, времени, завтра времени немного. На презентацию. Напомним, завтра в 18 часов в Канарии будет Презентація книги Бориса Райчустера Путінократія російською мовою видання видано в Україні Так, да, доплісне і здательства ні, то всі боялися. але доплісні люди. виват в Харкові я дуже чи Так, видання настачі бойці. Спасибо. Огромное. Чудово. Отже, всіх запрошуємо завтра поспілкуватися, задати питання Борисові Райчустеру.